Дашка... Дашка... Транс. Транс. Вот и откуда? Золотого. Ой, а Карбонит. Золотой. Ну как давно ты приехал? Ну я приехал... Э -э, я приехал... Не помню, 24-го? 20... Да, нет, 25-го. 25-го, да. Сначала мы ездим на... на, поезде, потом на машине. Потом, Нет, э, не, потом, не, сначала мы на поезде, а потом, а потом на, мы в автобусе. Водичка течет по руке. Ты не на малой. Руки! Руки! Я по одному Самое главное – это хорошо яйца взбить. Чем лучше яйца сбьешь, тем тесто будет без комков и лучше будет. А что ты будешь делать? Я буду мраморное печенье делать. А на кого ты научаешься? Повар-кондитер я. Первый курс. Попаснянский район, город Золотой. У нас красиво, но мы живем недалеко от Первомайска. Это на данный момент оккупированная область. У нас иногда периодически стреляли, но что сильно, как сейчас, у нас давно не было такого. А, с 24 числа я здесь. А, и уехали мы как раз тогда было все... Ну, как только начиналось, как только Харьков начали бомбить. Мы это все застали у нас... Получается, в Харькове очень много садилось людей, очень много. С братом я выезжала, мама с нами наживая. И так получилось, что на второй или на третий день, когда мы сюда приехали, у нас папа ушел, получается, на войну. У да, он у нас сказал. То, что ну я ушел вас защищать и все. сколько лет? 18, 11 и 13. 12 точнее. Ну, самое страшное, это когда ты живешь недалеко от передовой. И стреляют просто, допустим, даже если украинцы или русские, никто не знает, куда упадет. И это самое страшное. Вот, и у нас, как выработалось со старшим братом, мы знаем, откуда уже стреляет и куда оно припадет, упадет. небольшой сахар. Мне не хватит. Да Спасибо. ты что, то да ты сейчас будешь на чай с цукром с чаем. Сколько ты сахара себе добросил в чай? Пять. Пять? А? Нет. Зачем вот они. Ага. Пять пять. Нормально, сладко. Нас у меня Как тебя зовут? Давид. Как тебе лет? Девять. Ого. А вам? Мне, ой, не спрашивай. Сколько? Сейчас. О, 39. Я не знаю. 39, а папе 50, 52. Да? 52? Да. Да, не? А Ино, сколько да. папе 52? Да. А Богдану 17. Угу. А Ино, сколько Богдану точно 17? Вообще там не 17, ему 18. А. Почему уехали? Война. А что такое война? война это когда стреляют, танки, самолеты. Ну как в игре. Какой? Танки. Где папа? А папа а. на войне. А! Нет! Дай чай попью. А что он на войне делает? Защищая российскую гвардию и все и стоит кайфуя. Это он так сказал? Да. Я очень плакала, но я понимала то, что он делает это для нас, чтобы нас защищать. Да, я понимаю то, что мы сейчас остались без отца, но у нас есть много родных. И я просто сама для себя сделала вывод, что я ну, знаю, что он вернется живым и здоровым. И это успокаивает. Касай. еще яйцо надо добавить. За свои 17 лет я много чего увидела. И даже своему злейшему... Врагу не пожелает такого. Это самое худшее, что может случиться. Мне кажется вот даже, ну год, допустим, допустим, просто будут воевать люди, от умирать, от побегать всех мужчин, женщин. Кто дальше будет воевать? И ну вот. Если даже вот, Путину будет просто невыгодно, что здесь никого будет. Ну, никого. Никого здесь не будет. Смыслом Украины тогда. Путин, конечно, Прям респект ему. Ну, э, спасибо Путину. И наш Путин, да, ну, я вообще в ТикТоке просто это новости, я люблю смотреть. А ты сам звитка? А? Ты сам звитка? С, с Рубовки. Ну, у меня бабушка и мама в подвале. Они захотели ехать сюда, они меня отправили. Главное, чтобы закончилось не ядерными бомбами. А нормальным миром. это деревню помню. Ее клипы зайва. Ага. Давай, сейчас. Скатываю шарик. Скатываю. Об стол, руку. <laughs> а у тебя нету девушки? Есть. Кто? Средина. Мне еще пока рано тебя доводить. За... С этим нема девушки. А подай своего, свою подвеску. Моим. Она а пузата, не, не хочу. Все. И Мое печенье. мраморное уже готово. Ты достала его из печки без нас. Так получилось